Здесь у нас вот есть с точкой, ну тут с тире посередине. Это вот вторые голоса. Вторые голоса с тире посередине. И чтобы каждую часть понимать, как ставить, у меня помечено хитрым образом. Здесь сверху цифры, а здесь цифры снизу. То есть здесь как бы я смотрел сверху сюда, а здесь голос находился передо мной вот так вот. И я мог здесь подписывать нормально. И так на каждом голосе. И здесь я пометил, чтобы не запутаться потом.